И что по загрузке? У тебя сколько рабочий день и сколько дней в неделю работаешь? Здесь 5 дней в неделю. 5 дней в неделю. С 8 до 6? С 9. С 9, да? Ну и по заработку? 20, 30, 100? От. От 100. От 100 в месяц? Да не, ну какие 100? Так, на хлеб насущный хватает. Ну, просто понимаешь, почему всех спрашиваю про заработок? Мы занимаемся стройкой. То есть у меня в строительстве в среднем, сколько не спрашиваю, сколько зарабатывают люди, меньше ста никто не называет. Только один там назвал у меня, что типа 30-35. Мне интересно в автосфере, сколько зарабатывают люди, хоть примерно, ну плюс-минус там 10 тысяч. Но это от 20, от 15, от 30 или от 40. Сезонность. Ну понятно, сезонность. но ну, средняя температура, там погода Если на кого-то, то 20 точно делаешь. 20 в месяц можно зарабатывать. Да. Ну, работая 5 дней в неделю. Ну, ну, конечно. Небольшие, да, не густо, но сейчас тяжело. Ну, сейчас тяжело. Учитывая, если перемещаться по нашей нэнси Украине. Если нет отсрочек и так далее, то это достаточно нормально адекватно. Видите, всюду в разные зарплаты.